Доброго дня, шановне панство. Ми щиро дякуємо вам за те, що ви приєдналися сьогодні до нашої зустрічі. Події, які відбуваються останнім часом у нашій країні, мені здається, не можуть залишити байдужим нікого. І враховуючи те, що на сьогодні є дуже багато спекуляцій на національному ґрунті, ми вважаємо за необхідним поговорити про це, висловити свою думку. Бо усі ми мешкаємо тут в різних містах України. Багато з нас народилися саме тут, і Україна є нашим домом, де ми, де ми всі живемо, і де я сподіваюся, ми будемо продовжувати жити комфортно у злагоді, у добробуті, у мирі. Тому я дуже буду вдячна, якщо ви долучитесь до дискусії, і якщо ми зможемо обговорити наше звернення та затвердити його. Широбякова. Сказать два слова, наверное, из всех национальностей, которые сегодня проживают на Украине, самая тяжелая доля досталась татарам. Все об этом знают. К моему огромному сожалению, сегодня счет пошел на тысячи человек. На тысячи. Огромное количество этнических татар крымских сегодня переселяется на континентальную Украину. Мы сегодня занимаемся этим вопросом. И... Мы не стараемся акцентировать внимание на политической аспекте, а стараемся делами своими показать, что мы что-то можем, что мы поддерживаем наших земляков, украинцев, украинских, крымских татар. Вот поэтому они переселяются сегодня и в Киевскую, и в Винницкую, и в Черниговскую область. Люди отдают дома, квартиры, дачи. Во всяком случае, делаем все, что можем. Как бы для нас сегодня да, вопрос очень острый. И мне хотелось бы обратить внимание уважаемых коллег на этот факт и просить всяческой поддержки, содействия и участия в этой проблеме. Спасибо. Добрый день всем гостям, участникам нашего круглого стола. Тимур Асланов, помощник главы Ассамблеи Национальности Украины. Друзья, у каждого из вас перед вами лежит вот проект обращения. Да? Обратите внимание, пожалуйста. Коротко по тем пунктам, вы знаете, вот буквально несколько дней назад была встреча с вице-премьер-министром Украины, на которой присутствовали некоторые и здесь сейчас присутствующие гости, в том числе глава Ассамблеи национальности Украины Равшан Таги. Вы знаете, вот мы увидели, насколько много разобщенных мнений существует на сегодняшний день, и как мало конструктива. Каждый тянет одеяло на себя. И никто не хочет смотреть вглубь проблемы. А в первую очередь государство базируется на экономических э, показателях и на экономическом фундаменте. И это отмечал вице-премьер-министр. Вот обратите внимание, первый пункт. Мы связываем свое будущее и будущее своих детей с единой унитарной Украиной. Абсолютно верно, потому что в условиях наших реалий Украина должна быть унитарным государством, потому что э, форма устройства унитарная э, предполагает и формирование бюджета. Верно? в едином центре. И сейчас, если мы допустим федерализацию, в первую очередь это будет крах экономический. А за экономический это смерть политическая. Поэтому мы отметили этот пункт. Следующее. За 23 года независимости Украины у нас никогда не возникало языковых и религиозных проблем. Тоже абсолютно верно. Если и были какие-то вопросы, нюансы, они имели локальный характер. И слава богу за... 23 года независимости у Украины, у руководства хватило мудрости, знаний, умений, не знаю чего, не вступать в открытые вооруженные конфликты, за что честь и хвала. Сейчас, к сожалению, этот вопрос стоит особенно остро, и хотелось бы, чтобы хватило мудрости действительно не переходить в открытую вооруженную стадию конфликта.